Пока вообще не страшно. Да. Бегает и бегает. Да ёб твою мать, ты чё, дурак, что ли, совсем? Не обосрался? Не дай бог, опять такой же страшный ролик у зомби Чеза, как мы смотрели не так давно. Я чуть не обосрался, когда там про какие-то страшилки он начал рассказывать. Зомби Чеза, огромный привет и всем, кто нас прямо сейчас смотрит, как в прямом эфире, так и где? Правильно, в повторе. Всем, ребят, хорошего настроения. Ссылочку оставлю на зомби Чеза внизу в описании. Как всегда, вы все знаете. А сегодня мы смотрим «Ты тоже этого боишься?» Самые страшные видео, часть 2. Ну, предыдущая часть, кстати, была очень неплоха. Можете найти в видеозаписях прямо на канале. Где искать надо, вот можете по подсказке крикнуть. Все для вас. Да, так что как-то так. Желаю вам приятного просмотра, хорошего настроения. Ну и спасибо тебе огромное за подписку там на меня, там на вот эти все мои социальные там сети. Короче, подписывайся, давай. И телеграм-канал Hard Insight, вон он указан. Подписывайся, давай, чтобы на стримы там не опаздывать, все знать. Поехали. Посмотрите этот короткий ужасающий момент и представь, что это происходит с тобой. Представил, что это произошло с тобой? Напиши прямо сейчас в комментариях, что бы ты в подобной ситуации делал. Твои действия, ощущения. Оригинальные комментарии лайкаю и показываю в следующих видео. Вы на канале Зомби Чеза. Мы начинаем. Если есть желание попасть в чат спонсоров, общаться со всеми нами, со мной 24/7, жмякай сюда и поддержи наш канал Зомби Чеза. Ну а в силу того, что у нас нет этой замечательной кнопочки, ссылочку внизу в описании на бусте находишь. Вот сюда вот тут заходишь. Спасибо и за платные, и за бесплатные сапки. Ну, я не мог, ну надо. Пытался убить реальный призрак. Да. Есть 100% неподдельное видео доказательство. Смотрите. 5. О! Бля. Кого? Кадры были сняты на камеру наблюдения в саду Криса. Всё нормально. Сначала кажется, что человек просто Нормально. падает, однако при ближайшем рассмотрении обнаруживается нечто гораздо труднообъяснимое. Смотри, как камень внезапно двигается под ногой человека. Похоже, его бросила или толкнула какая-то невидимая сила. Некоторые считают, что таинственное движение камня можно объяснить естественными причинами. Они предполагают, что нога человека, кажется, зацепилась за что-то, что затем каким-то образом заставляет камень двигаться. Может быть какая-нибудь леска, хереска, то, что на камеру не видно. Может быть такое. Верю, может. Однако Я не думаю, сам что это автор какой-то прям призрак. Ну вот оно прям видно. Да, все нормально. видео в этом не уверен. Он утверждает, что это работа полтергейста. Эти кадры завораживают и удивляют, и окончательного объяснения, как это возможно, если это не мистика, нет. То, что вы сейчас Я увидите, тоже думаю, было леска. захвачено камерой безопасности, установленной в такси. За его спиной появляется зловещее, то, что явно не фейк. Это Пока не видно. страшно. Водитель, как ни в чем не бывало, работает, едет на заказ, как вдруг что-то очень странное появляется всего на несколько секунд. Внимательно смотрите на заднее сиденье. Где там, кто там, что появляется? — 25 оборотов вокруг своей оси. Я так скажу, если это не монтаж.
Странная фигура в человеческом обличии появляется на заднем сидении. Поначалу Короче, все нормально, это теперь мем, поняли, с роликом Артизы, который, я так чувствую, закрепится за каналом и в комментариях. Все теперь в комментариях будут писать все нормально, все, кто в теме. может показаться, что это всего лишь тень от чего-то. Игра света. Но позже можно точно убедиться, что это не так. Видно явно, как что-то не из мира сего появляется несколько раз сзади таксиста и позже растворяется. Как можно объяснить это явление? камера еще У меня шакальная. ни малейшего предположения. Пишите ваше мнение в комментариях под видео. Ну так увидеть на заднем сидении кого-то, конечно, можно подобосраться конкретно. Вот это по-настоящему жутчайшее видео. Странным образом проходящий мимо базара мужчина упал в бочку с кипящей водой. Это был последний его день на земле. Кадры довольно-таки пугающие, и по правилам Ютуба часть мне придется замылить. Мужчина загадочным образом упал в кастрюлю с горящей кашей в городе Мадурай. Видеозапись инцидента с камеры видеонаблюдения, опубликованная, шокировала зрителей, наблюдавших за головокружением мужчины, прислонившегося к одному из огромных металлических горшков, в которых варился кужа или каша. Когда к нему подошли встревоженные рабочие, мужчина потерял равновесие и упал в котел. Когда бедолага изо всех сил пытался выбраться из горшка, люди перевернули его, и он выпал. Что это за эпик вообще? Зачем? Ссылка Я тоже на думаю, надо телеграм-канал что-нибудь или Тизот в сердцем, или описании что-то. под видео. Это видео дает понять, почему вы никогда не должны открывать дверь кому-либо или чему-либо ночью, пока не вообще не зная страшно. наверняка, кто или что это. Сейчас поймете, о чем я. Мать-одиночка по имени Лупес и трое ее Лупес. детей засняли кадры Лупа и чего-то Лупа. очень странного, появившегося у их входной двери. Они только что проснулись из-за странного шума, когда позже произошло следующее. До этого инцидента семья испытывала необычную активность дома. Они считают, что причина, по которой с ними происходят странные вещи, Но дверь закрывать заключается надо. в том, что они живут в районе, где иногда совершают много сатанинских ритуалов. Иногда семья замечала темные фигуры, скрывающиеся вокруг их дома, как будто кто-то или что-то наблюдает за ними постоянно. Однажды семья просыпается из-за странного звука, похожего на кошачье мяуканье у их входной двери. Они быстро схватили камеру и запечатлели. АР-ку купил. В продаже это с оптикой на X4-X8. Прожектора у дома поставил днем. И знаешь, как эти самолеты садятся, чтобы они лучом били. Ночью, видишь, тени какие-то. Прожектора, рубильник берешь. И просто прям точечно. это. ¿Quién eres? Tú no eres un gato. ¿Qué pasó? ¡Ay, qué es eso! Vete de aquí, ¿quién eres? ¿Qué es eso? ¿Quién eres? Tú no eres un gato. Te ordeno que te vayas de mi casa. По мере того, как они продолжают записывать предполагаемую кошку, становится очевидным несколько Песня вещей. кошка. Во-первых, мяуканье кошки кажется совершенно неестественным, предполагая, что кто-то или что-то имитировало эти звуки. А вот и видно бледное лицо у двери, если внимательно присмотреться, как будто что-то пытается притвориться котом, просит впустить его в дом. К сожалению, мало что известно об этом видео, тяжело объяснить, что на самом деле тут произошло. Чтоб прям от угла кирпич отлетел. Жуткая встреча маленького мальчика со своим мертвым отцом. Паранормальные вещи часто происходят с детьми, и это дико пугает нас, взрослых, так как маленькие дети не могут специально делать постановочные хоррор-ролики. Это видео было записано матерью, которая игралась с сыном в кровати, когда внезапно происходит что-то, что немедленно побуждает ее взять свой телефон и записать этот момент. Звонит Внезапно детдом. ее ребенок зацикливается на пустом месте в комнате, затем он оборачивается и указывает на фотографию своего отца, который недавно Вот это то, про что я говорил. Вот это то, про что я говорил, что они все видят. И это очень страшно, я серьезно говорю. Когда они вот так вот во что-нибудь или хихикают там, или улыбаются, или руки к чему-то тянут невидимому. Вот это вот очень страшно. скончался. То, что происходит дальше, лишило ее дара речи. Асу. Who is it? Who is it?
Вот в это, кстати, я верю. Who's that? Who's up there? Who is it? Who is it? Who? Вот это очень страшно. Это правда вам говорю. Кто-то верит, кто-то нет. Как ты такого ребенка научишь? Это, говорят, они до 3, что ли, лет видят вот эти вот, всякие. Короче, как кошки с собаками, понял? Вот эти всякие. Не аж это, да-да-да, очень криповые видео. Who is it? Он говорит, да, ты типа что, не видишь? Он всем видом, видишь, показывает. Who's that? Мало что известно об этом видео, так как первоисточник неизвестен, но кадры говорят сами за себя. Многие уверены, что ребенок точно видит дух своего покойного отца. Тот факт, что он показывает на фотографию и перенаправляет указательный палец в пустоту. Что думаете? Служба Очень интересно. Это не то чтобы байт на комменты или еще что-то, очень интересно. Все-таки ты знаешь, я, наверное, к этому ролику прям отдельно почитаю и задам всего один вопрос. Верите ли? Наверное, даже 2 все-таки вопроса. Было ли что-то подобное? У меня было. Не с фотографией, конечно, а просто то, что, ребенок улыбался, смотрел на что-то. Там ничего не было. Там просто потолок натяжной, и в угол раз тоже он смотрел. Просто на потолок и в угол. И прям, то есть он играл, и что-то его прям отвлекло. То есть он прям раз целенаправленно и сидит, смотрит. И там типа что-то тоже рукой. Я почитаю коммент, очень интересно. Где, в каком возрасте, то есть, хотя бы примерно при каких обстоятельствах, хотя бы коротко 2-3 предложения, очень интересно. безопасности должна защищать Кажется, от я угроз. не один такой. Но что произойдет, если эта угроза из другого мира? Это видео о паранормальном столкновении, размещенное недавно в YouTube. В настоящее время набирает огромное количество просмотров и обсуждается во всем мире. Мировые СМИ сообщают, что это охранник мэрии, и он попал в засаду к агрессивному призраку. Звучит бредово, но смотрите. Как там с камерой дела? Хера. Как Камера видите, просто- в начале клипа кажется, что охранника чем-то отбрасывает вперед. Слепящий яркий свет затемняет сцену. После того, как охранник врезался в стену и упал на пол, он продолжает выглядеть так, будто борется с невидимой силой. Невидимая сила бьет его вновь и вновь. Может, охранник был пьян или у него был какой-то припадок. Ослепляющий свет может быть его фонарик. Вариантов много, но получилось видео довольно Кто это странное. сказал? Что думаете? Пишите в комментариях. Представь, ты спокойно едешь на машине, когда внезапно видишь что-то, что заставит тебя подумать, а не сон ли это? Автор этого видео ехал на автомобиле, когда заметил на своем пути загадочный объект, парящий в воздухе. И мы тут явно понимаем, что это не сон. Смотрите. О, я тебе рассказываю, значит, у меня здесь недавно, такой объект нарисовался на лабаше на тачке. Понял, слышь, я еду. Только вот эти вот первые теплые дни. И мне, в лабаш в камрюху, в правую сторону. Знаешь, такой шлепок такой. Я думал, я носорога сбил. Просто. Я думаю, камень, что ли? Вот такое вот желтое пятно, понял? Вот такое вот. И крыло одно торчит. Как его? Этот шмель, блядь. Я говорю, родной, ты сколько пыльцы сожрал, а он, прикинь, видать, наверное, летел из теплых краев, наверное, собирал, наверное, самый первый, говорит, блядь, сейчас
нажрусь, принесу много. Такая оплеуха. Просто 3 дождя пережил. 3 дождя я его У меня дворники его, прикинь. Дождь шел, не оттерли дворники новые на коврюхе стоят. Вот тер. Так пятно так и осталось. Такая плямба, блядь. Пока не заехал как его, на мойку. Пока на мойке, короче, его не оттерли. Он, видать, пер прям как этот, как кукурузник, блядь, летел. Сука, жалко стало. Очень жалко. Чего ты мне показываешь, как выглядит шмель, я знаю. Ой, господи. Жуткая, странная, темная ведьма левитирует в воздухе посреди ночи. Не видно никаких объектов, за что этот человекоподобный темный силуэт мог бы держаться. К сожалению, у этого видео не так много контекста, чтобы разобраться детальнее, что тут произошло. Поэтому нам остается только удивляться и догадываться. Ведьма, все нормально. Седой дальше просто едешь за Странное рулем. видео было загружено в Инстаграм, где нам показывают одного из работников ресторана. Он случайно Господи, падает, сорян. или не случайно. Кажется, как будто его невидимая сила тянет сзади за ноги. Четко видно, что так просто подскользнуться нереально, с пятки на носок. Удивленный повар посмотрел по сторонам и продолжил работать, так и не поняв, что с ним произошло. Тут смущает, что камера именно на ноги смотрит. Очень странная тема. Недавнее загруженное видео в ТикТок оставило зрителей озадаченными и заинтригованными. И снова глюк в нашей реальности. Смотрим. Чего? Клип, кажется, показывает, как держатель камеры соскальзывает в альтернативную реальность или измерение. Кажется, будто он проходит через стеклянное окно. Кажется, будто там другой, зеркальный мир, но размытый. Сумерки, блядь. Другими мирами тысячи лет интересуются как ученые, философы и просто обычные люди. Эти странные кадры вызвали дискуссии о возможности доступа к этим альтернативным измерениям или реальности. Некоторые даже предположили, что странная среда могла быть сбоем в реальности. Большинство людей не верят в реальность происходящего в этом видео и утверждают, что это просто хорошо сделанный монтаж. Кажется, это вообще какой-то эффект, типа, на этот, понял? Типа какого-то... Как он называется? Что-то типа фильтра какого-то или что-то типа вот... Ну да. Очень похоже на фильтр. Это видео от человека по имени Рикардо, который живет в доме с привидениями, Роберто! который часто проявляется перед ним. Его Это видео из дома Рикардо, который живет в доме с привидением. бабушка и дедушка переехали сюда примерно в 1954 году, и на сегодняшний день они являются частью семьи из 12 братьев и сестер, с которыми Рикардо живет здесь последние 9 лет, а дом расположен в Центральной Мексике. Для Рикардо жуткая активность началась с очень тревожных кадров, которые он однажды ночью отправил своей девушке. Смотрите. Ya me quiero dormir, ya tengo sueño. Pero tienen la luz del pasillo prendida y mi mamá está escuchando un video, güey. Как видите, жуткое бледное лицо пристально наблюдает за Рикардо из-за угла. Рикардо говорит, что в тот момент он был один в доме и не чувствовал ничего присутствия. Он заметил это только на следующий день, когда девушка показала ему этот кадр. На следующую ночь с ним произошло еще не менее пугающая ситуация. На крыше дома кто-то начал бегать, ходить. Он взял камеру, фонарь. Ружье надо брать, дурак. И вот что произошло. Камеру, фонарь, банан и фалоимитатор. Ну и чё, бегает и бегает, чё? Какой ёпта? Эть? Чё ты, ну бегает и бегает.
Ёб твою мать, собака на задние лапы села. Включай дальний. Теща балуется, на метле летает. У, сука. Собака с дальним ходит. Бля, страшно, хорош. Прям бегает и бегает. Что дальше-то? Что за, блядь? Ля, какие штибли, ты видел? Ну и что он показывает? Да ёб твою мать, ты чё, дурак, что ли, совсем? Блядь, а кто на колонках ночью смотрит? Блядь, сидит он там на крыше, бегает и бегает. Да пусть бегает. Не обосрался. Если ты досмотрел до конца... Зумерок какой-то живет на этом. Если ты досмотрел это видео до конца, то явно ты хочешь поставить мне лайк. Очень хочу. Я даже забыл, что хотел сделать. Что за тяги бархатные, блядь. Я поставил, и прикинь, ты испугался. Да, надеюсь. А также подписаться на канал не забудь, если не подписан. Оформляй спонсор. А также перейти по ссылке внизу в описании и зайти на самый любимый сервер по World of Warcraft. Сирус, да. Играю на Алгалоне X4, да.